Делюсь с вами красотой вот этой. Вот сегодня солнышко, сегодня очень красиво выглядят эти молодые елочки, сосны. Такая красота, просто прелесть. Пусть это даст вам энергию, пусть вам это даст радость какую-то, что ли. Посмотрите, как красиво. А тут следы. Сейчас очень много следов. Это зайчики, лисички у нас тут бегают. Весь лес исхожен. Прикольно.